Отец, услышь мое моление. Я задыхаюсь в этой боли. Мне больно не в одно мгновенье. На каждой моей ране много соли. Отец, молю, освободи же от оков. Отец, я силами совсем упала. Я не могу стоять против врагов. Мне кажется, я вся пропала. Мне тяжело, я плачу, я рыдаю, я терплю, я унываю, сердце силой закрываю. Я сердце закрываю от любви, от боли, страха и от счастья. Я не хочу вставать вновь на весы. Мне хочется с руками сдаться. Я все хочу отдать себе, ибо сама я не сношу всей этой чаши. Отец, услышь меня, прошу, ведь я на труд тебе хочу отдаться. Ты обнови меня, Отец, прошу, ты дух живой вдохни вовнутрь. Ты помести меня любовь свою, способную все зло разрушить. Любовь, которая прощает, покрывает, она не гордая, в ней сила вся. Она все слышит милосердно, на каждый вопль боли отвечает и никогда не забывает. Не забывает, что всевидящий Отец, который свое око поместил над нами, боящимся и с упованием на Него, откроет небо сильными руками. Ведь вся любовь, которая тобой дана, она сильнее самой сильной бури и самого тяжелого креста. Креста, спасавшего так много судеб. Отец, ты сильный вождь, а я лишь юная овечка, которая, схватившись за твою одежду, боится руку отпустить и потерять себя в ненастье. Она боится пасть опять во власти этой грязи. Та грязь, гордыня, зависть, блуд и еще несколько душевных связей. Они мне душу резали, как кнут, и в этой грязи овцы многие увязли. Как тяжело из грязи этой выйти и всю одежду отбелить. Как бы сама я ни старалась, мне этот ил весь так и не омыть. Ведь только он способен это сделать. Ты лишь приди и попроси, Господь. Я в очищении твоем нуждаюсь, я весь в болоте. Я лишь прошу, ты освети. Ты силою своей утверди поступь мою. Иди сквозь штормы, бури, ветры, грозы, постигнуть боли и раны, но все равно пройти. Не падать и вставать вновь, а всегда стоять, даже сквозь слезы. Стоять и имени святому славу воздавать за его милость, сына и за кровь, за то, что он свободу подарил опять, за то, что душу исцелил он вновь. Он милость и любовь всем нам явил и кровью всю грязь омыл своею. Господь, ты мне свободу подарил, а я ее утратить не посмею. А этот путь тернистый и нелегкий, я вопию к тебе, со мной пройди, не дай вернуться в обречение, не дай и огради. Теперь ты дал одежду мне белее снега, и я иду вновь по твоим следам. Молю, пусть этот вид так и останется мне на всю жизнь. Твой Фимиам. Аминь.